Здравствуйте. Я работаю заступником сільського голови села Софіївки. И позавчера я подвергся нападению прямо на рабочем месте. Был, в принципе, пятером меня напали. Ну, это тоже будет там суд разбираться. Вот. И начали вставляться разные там палки в колеса, писаться заявления лживые, устраиваться провокации, провоцирование драк и прочее, прочее. Но по непонятным причинам уже 2-3 месяца, ну, видимо, из-за реформы, какие-то еще сложности, эти дела очень медленно расследуются. Вот, был там в матерной форме послан, был избит, сломан телефон, там, электронная сигарета, которые были у меня в руках. И теперь пытаются это все как-то перекрутить, якобы я напал первым. То есть информация по неофициальным данным, но если приедут журналисты любого телеканала, я уверен, что люди на камеру это подтвердят. А пока они рассказывали, что в 2013 году Копленко Александр Витальевич организовывал тетушек, выезжали на Майдан, бесплатно кормились в этом кафешке, это верно. Потом координировалось движение, какими путями объезжать посты ГАИ. Вот. И, естественно, вот с того самого времени Копленко, член партии регионов, так и не вышел, ну, партия распалась, но официально он так и не вышел с нее. Вот. Запугивает и держит в страхе село, хотя уже осталось буквально несколько человек, которые ему так вот подчиняются и с ним, вот. Причем эти люди там с уголовным прошлым. То есть, ну, это долго рассказывать, в общем, надо, чтобы произошла полная проверка, приехали несколько служб, Держфининспекция, ну, то, что раньше было КРУ, там УБЭПа, БОС, не знаю, как они сейчас называются, и подняли всю эту документацию, провели полную проверку и разобрались, ну, иначе, то есть сейчас вот мне сломали нос, избили, а если это спустить на тормозах, я не знаю, что будет дальше, то есть оружие люди начнут или нож совать в спину. То есть мне уже реально мне угрожали, что изобьют, что я там не буду жить, что посадят. Это были такие угрозы, я не придавал значения, пока не было нападения. Теперь я уже обращаюсь к общественности и к официальным лицам решить этот вопрос. На самом деле речь не идет даже о мне лично, речь о всем селе. Все село проголосовало за нового сельского голову, все село несколько месяцев жило надеждами, ожиданиями, что будут изменения, и происходит, ну, просто необъяснимое, и нету реакции. Надеемся все же, что реакция на эти события будет. Хочу сказать, что обо всех этих событиях стало известно Автомайдану Черкассы и самообороны Черкассы, которые и, в общем-то, пригласили меня на съемку этого ролика и пообещали поддержку, чтобы эти все события не остались без реакции правоохранительных органов, и чтобы эта бандитская группа не осталась безнаказанной, и все это дело не было замято, как это очень часто у нас происходит в стране. Надеюсь, что, по крайней мере, хотя бы с их помощью наша новая реформированная полиция докажет, что реформа была проведена не зря.